Здравствуйте. Ты куда поехала? Ты куда поехала на тапочке? Вот так далеко ты поехала? В новую семью, скажи, поехала. Вот это да. Так нам твои родители еще не позвонили. Еще не нашли мы их. Ты такая, скажи что-нибудь. Мам, пап, заберите меня. Тут ремонт даже еще не сделан. Мне тут не нравится.